Буду рада пригласить на эту сцену следующую участницу. Тоже полностью поддерживаю ее описание о себе. Адепт эротизма душевных метаний. Встречаем на сцене Елизавета Акшаева. I've been thinking about what you have done to me. Добрый вечер. Впервые на люминофоне. Непривычно. Неформатно. И я надеюсь, что вызову у вас аналогичные эмоции. Начну, пожалуй, с ведьмы, потому что это я. А я думаю, вам не безразлично, кто перед вами стоит. Рвущиеся бельевые веревки, кошками опрокинутые мусорные баки. Женщина в польковом голубом платье достает из кастрюли черпак. Ведьма. Приближенная к вечному весьма, рукой придержанная юбка, на грудях тесемка. Ведьма. Вино огни дышит, парик на балконе уснуть. Неприятная горечь, и тело стонет, оно ело, это вино не пило. И мужчины кричат на веранде, уподобившись чайкам: «Ведьма!» Китиха в городском абразиве, в венах твоих карамора, красивая только однажды, однажды, в тебе навечно, ведьма, ведьма, ведьма. Она ведает, где на станции подрались пассажиры поезда, продает катера, развозит журналы. Ты видал ее в каждом извозчике. В ней Востока нет, в ней Европы нет, в ней вообще никакой культуры. Только кеды да капля сноровки. Простой такой гладкий предмет, не поддающийся дрессировке, не забирающий, не отдающий, не играющий, не поющий. Поищи получше. А народ полощет и плюет себе новую сказку, чтобы верить и жить, и в тебе всполошить что-то прочее, чем влюбленности. Ведьма, не спрашивай, кто в этом бенде, не проси проводить экскурсии, эксгумируй желание слиться. Она будет бить тебя матом, крыть тебя, по районам тебя раскидывать. Глаза — сокол, нос и горбинка, ордынка, пазл собран, веревка порвана, прокинут. Женщина варит суп. Спасибо. Следующую вещь. Лиза, маленькая Лиза, написала очень давно. Это о душевной тюрьме в объятиях с не тем. Мы переходим, в общем, к нему. Называется «Постмортем». Очередная глупость, плохая стрижка. Липнут кошмары, словно на ленты мухи. Снова подружка, а я для битья мальчишка. Уши мне ложью лупишь, чтоб стали глухи. Обычно глотала залпом, теперь не стала. Вольно запела, счастье приснилось, что ли? Знала, придешь. Я записку на медь не писала, знала. Потупишь взгляд от внезапной боли. На мостовую вышел, бронишься, бродишь, в саже форсунка, примус чугунный гаснет, в дверь постучишься, не отзовусь, сам откроешь свет. Испещряет тело бубновой мастью. Видишь, что клетка не ходит, уже не стонет, видишь, душа проступила, как кровь на ране. Что не глумишься, разве охотника тронет чувство вины перед тем, кого мучил в капкане? Хочешь еще раз крикнуть и об пол бросить? Но посмотри же, клубы перламутровой пыли — это террор, это мина в груди моей, взрывы тяжкой болезни, которой врачи не отмыли, не отгадали. Облако гари спустилось. Запечатлеть бы сейчас меня в стиле постмортем. Нарисовать глаза голубые, чтоб снилась я непременно тебе. Пока рано. Посмотрим.
Последнее, оно такое рисковое достаточно, потому что в последний момент одно стихотворение заменилось другим. Оно очень старое. И я его впервые, наверное, буду читать. И, наверное, это одно из самых светлых стихотворений, что есть у меня вообще. Я посвящаю его всем, всем творческим. И, ну, все люди в какой-то степени творческие, так что всем людям, которые здесь находятся. Называется «Аморе». Не кончай этих строк, молодой музыкант, но не надо. Разорви свой альбом, не сшивай распустившихся ниток. Знаю, как кропотливо ты мысли гребешь за награду, добываешь хрусталь чьих-то слез, свой любимый напиток. Знаю, руки дрожат, так набрось покрывало на окна, не суши акварель юных глаз, не граненый бокал. Перестанет пугать тебя мира жестокое око. Вот тогда жди утра и гляди, что еще не собрал. Сколько птиц пролетело, а ты их решил не заметить. Сколько ласковых взглядов лизнуло тебя по щеке. Где те лютики вянут, что робко вязал ты в букетик несмышленышем с мокрым сандаликом в ручейке. Не прощайся подолгу, полотна срывай с непокорных, и ткани обугли, и жгучей смолой окропи, и розовость щек, и кистей вечно рвущих топорно, и смейся им в лица, и с новую силой кипи. Не кончай этих строк, я прошу, им пока здесь не место. Задушил живых муз, первым рейсом лети на рассвет, накаляя на солнце свой нимб. Воспари, наконец-то, и прими, как младенца, во страсти рожденный куплет. Вот и я, самый первый пришла, вот, на заднем ряду я, вот стою я, и вот уж на сцену букетик кладу. Вот и первый бокал цветом сладкой рубиновой крови. Я тебе посвятила глоток, так свети же, аморе. Спасибо.